Сегодня, в период очередной массовой паники в связи с очередным возникшим новым вирусом, очень хочется поговорить об этом, чтобы как минимум остановить панику. Ко всему надо подходить разумно и исследовать хотя бы поверхностно причину своей паники и понять, чего действительно нужно бояться и как надежно защитить себя от любого вируса, а не только от нашумевшего сейчас коронавируса. Инфекции были и еще очень долго будут спутниками цивилизации. От разных других инфекций сейчас погибает людей во много-много раз больше, чем от коронавируса. Эта эпидемия развивается всего несколько месяцев, и похоже, что коронавирус не намного страшнее гриппа, например, от которого ежегодно умирают сотни тысяч человек. Самые смертоносные заболевания человечества, по данным Федерального агентства Министерства здравоохранения США, это туберкулез, гепатит Б, пневмония, ВИЧ, малярия, ротавирусы, тиф, холера и так далее. Коронавирус на 17-м месте, по данным на 13 марта 2020 года. Только подумайте, какая мощь и власть у средств массовой информации, которые формируют сознание толпы и управляют перепуганными народными массами, ограничивая вашу свободу и направляя ваши финансы в нужное кому-то русло. За время эпидемии в Китае от коронавирусной инфекции умерло примерно 5000 человек на данный момент. Кстати, эпидемия там приостановлена, и в том же Китае каждый день столько же человек умирают от болезни сердца, ежедневно. Каждые 10 секунд от сердечно-сосудистых заболеваний в Китае умирает человек, по данным Пекинского университета Люмейлинь. И это не только в Китае. В России, по статистике, первой причиной всех смертей являются сердечно-сосудистые заболевания – 46% всех случаев. И во всем мире ситуация примерно такая же. Это хорошо видно на иллюстрации. И никто не паникует по этому поводу. Люди продолжают курить, пить алкоголь, преступно относиться к своему здоровью, питанию, образу жизни, создавая таким образом благоприятные условия для развития множества опасных болезней и в том числе подверженности поражению различными вирусами. Годами люди не хотят ничего предпринимать, чтобы сохранять и укреплять свое здоровье, а при появлении какой-то новой угрозы начинают паниковать и искать чудодейственные лекарства, волшебную вакцину, одевают маски и своим стрессом, паникой причиняют себе в первую очередь и обществу во вторую еще больше вред, чем он мог бы быть от борьбы с вирусом, например, во время болезни. Стресс для нашего организма – вещь очень коварная. Сначала происходит мобилизация защитных сил организма и улучшается работоспособность для преодоления факторов, вызвавших стресс. Но при продолжении этого состояния, наоборот, понижается активность систем организма и может наступить стадия истощения вплоть до смерти, без наличия очевидных внешних причин для этого. Ибн Син провел яркий эксперимент, показывающий силу стресса. В две разные клетки друг напротив друга он посадил волка и ягненка. В течение всего нескольких дней от постоянного стресса в связи с чувством опасности ягненок очень сильно заболел и умер, хотя у него в клетке была еда и само животное было молодым и здоровым. Перестаньте паниковать, пересмотрите свое отношение к здоровью и ежедневно делайте что-то для его укрепления и защиты от любых вирусов. Соблюдайте элементарную гигиену, носите с собой спирт или санитайзер, чтобы чаще протирать руки в общественных местах. Пейте больше чистой воды, спите ночью не менее 8 часов. В период эпидемии воздержитесь по возможности от посещения мест массового скопления людей. Регулярно очищайте воздух в ваших домах с помощью озонаторов или распыляйте эфирные масла растений через диффузеры, они будут дезинфицировать воздух. Пересмотрите свое питание и не превращайте свой организм в помойку, куда можно бросать все, что приглянулось и захотелось, не задумываясь о составе пищи, какие процессы она вызовет и какими болезнями потом придется расплачиваться за полученное удовольствие, без рассуждения о пользе и вреде. Ограничьте продукты животного происхождения в своей диете, не ослабляйте иммунитет продуктами распада азота. Идеальный вариант – живое растительное питание. Больше двигайтесь на свежем воздухе. Современный человек часами сидит то в одних, то в других помещениях, и затем приходит домой и снова сидит за столом, когда ест, потом перед телевизором или компьютером, или просто в смартфоне. Все вы это знаете, я только обращаю на это ваше внимание. Современных детей не выгонишь поиграть на улицу. Массовый цифровой аутизм все больше поражает наше общество. Знаменитая поговорка, что мы состоим из того, что мы едим, относится и к нашей духовной ментальной составляющей. Она также состоит из той информации, которую мы потребляем.
За этим тоже очень важно следить. Это определяет почти все в нашей жизни и в нашем здоровье в частности. Наполняйте свою жизнь, насколько это возможно, больше природным и натуральным вместо синтетического и искусственного. Совсем несложно провести анализ и оценить этот баланс своей жизни и исправить его в лучшую, природную сторону. Многие люди живут в мегаполисах, но все равно и у них есть возможность вернуть больше природы в свою жизнь. Чаще выбираться в парки, заменить пластик в своих домах на природные материалы. Те же эфирные масла растений могут существенно сместить этот баланс в природную сторону, насыщая воздух в наших домах теми веществами, которых мы лишены в бетонных джунглях наших городов, окруженные пластиком и множеством других современных искусственных материалов. Эфирные масла, кстати, являются мощным оружием и против стресса. Все они обладают антистрессовыми свойствами и повышают стрессоустойчивость, которой так не хватает в современном мире бесконечных проблем. Главное – выбрать качественные, чистые эфирные масла, так как фальсификации не обходит стороной ни один продукт, за который люди платят деньги. А фальсифицированные эфирные масла, кроме слабого действия, могут еще и нанести вред вашему здоровью. Перед посещением общественных мест промажьте носовые ходы изнутри смесью растительного масла с эфирным маслом, чайного дерева, например, или эвкалипта, 1 к 1. И никакой вирус не сможет проникнуть к вам через дыхательную систему, так как эфирные масла быстро распространяются и блокируют входы вирусам через слизистые оболочки. Также можно капнуть эфирное масло чайного дерева под язык для усиления защиты. Только это должны обязательно быть эфирные масла, которые можно употреблять внутрь, опять же, высокого качества. Да и вообще, регулярное применение в ежедневной жизни эфирных масел различными способами укрепляет иммунитет и устойчивость к многим болезням. Инфекции были, есть и будут. Может быть, смертность от коронавируса вырастет, и он останется с нами, как и десятки других вирусов. А возможно, через несколько лет придет новая вирусная инфекция, и снова будет паника и финансовый кризис. Но люди будут продолжать массово умирать от других причин, которые в сути своей сводятся к безответственному ежедневному отношению к своему физическому и ментальному здоровью. Не следует впадать в крайности, отрицать опасность заболеваний, так же, как и чрезмерно паниковать от такой возможности, не следует. Нужно каждый день разумно относиться к своему здоровью, как к физическому, так и ментальному, формировать здоровые привычки, окружить себя природой и природным, насколько это возможно, и не сваливать ответственность за свое здоровье на кого бы то ни было. Ежедневно делать множество правильных, небольших выборов в пользу натурального, здорового. Это будет формировать ту иммунную прослойку, которая справится с любыми вирусами и будет надежной защитой от паники, которая страшнее любого заболевания. Будьте здоровы!